Костя, где Никита, а? Да мы уже близко. Чего вы ему не Где? позвоните? Где? Потому что он трубки не берет, этот педрила, блядь. Да Я мы его убью где нахуй сейчас, я его пятерочка? гандошу, блядь. Мы где пятерочка? Где пятерочка, блядь? Трубки не берет, поэтому вас беспокою всех. Не надо только Поэтому моей маме скажите ему, звонить. чтобы он трубку у матери брал. Ну, пусть берет. Вы как пойдете? Где, вдоль Ульянова, что ли, пойдете? А я уже в милицию собралась, блядь. Что, делать нечего? А вот делать нечего, потому что мне на работу завтра, а он трубки не берет. Что за геморрой с вами, с Никитой Геморрой гулять? мне создал, блядь. Ладно, сейчас мы придем. Давай я возле Кирилловского дома жду.